Здесь нету никакого подъемного механизма, ничего, здесь просто открытый портал. Сейчас мы сделаем растопку. Я хочу вам продемонстрировать, показать, как это работает. Первым делом перед запуском мы открываем подачу воздуха с улицы внизу и открываем сверху шибер. Открываем. Открываем здесь эту волшебную ручку. Запускаем. Для более удобной растопки я использую газовую горелочку, потому что ей в том числе при растопке камина лично мне удобно прогнать холодную воздушную пробку в дымоходе, и при этом нету излишней задымленности.